Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня опять я приехал на эту местинку Похожу, поброжу, побачу Это по этой дороге похожу Похожу, поброжу, побачу Что, как и до чего Это я тут уже ходил в прошлые разы А по під самою дорожкою я ще не разу не ходив. В дорожці, доросці покажу. Які будуть, друзі, находки, все буду вам показувати. Така от місцинка. Цікава. Ну що, друзі, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. А ви не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Така от місцинка. Ну, а мене вже, друзі, із першого находочка. Сьогодні теж такий коп буде. и чермет буду показывать, что будет попадаться, и монетки, если будут попадаться. У меня уже есть первая находочка. Такая вот находочка. Черметик. Железячка. Ого. О, ловка железячка. Суцильная, друзья. Килограмм 5 минимум важить. Такая вот железка. вот, друзья, находочка. Ключ, походу, куда-то был. Я так думаю. Да, похоже на ключ что Такая вот находка. Ну что, шукаем далее. Друзья, вот эта ямочка, за которой я железку, то ключа сильного выкопал а рядышком со сигнальчик такие. Рядышком еще одна находочка, которая есть железная. Сейчас, друзья, выкопаю, да покажу, что за находочка рядышком лежит. Еле выдернул, друзья, находочку. Сутильный колышек был в землю забыт. Я так вертикально стоял. такая вот, друзья, находочка, суцильный кол, такая вот находка. Это же аж настолько в землю был забытый. Да, больше метра, где-то метр десять, метр пятнадцать в землю был забытый. Такая вот находка из суцильного металла. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередной сигнальчик принес такую вот находочку. вот ага, сюда Такая вот железка. Тоже сильно. Монтировочка, походу. Да, монтировка, друзья. Монтировочка. Такая вот находочка. Ну что, Шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Это, походу, монетка. Сейчас будем думать, что у за находочка такая интересная. Да, друзья, монетка. Поздний советик. Така вот находочка. Здесь сюлик. 10 копеечек 1961 год Такая вот находочка Ну что Шукаем далее А у меня очередная находочка Такие открою ляшочек Сейчас будем думать Что у нас за находочка Монетка, друзья Да 10 копеек. Такая вот находочка. Ну а тут вот, 1994. Ну что, шукаем далее. У меня, друзья, очередная находочка. Такая вот штучка с конской упряжи. Вот находочка. Ну что, шукаем далее. А мне с такой вот ямочки дало очередную находочку. Такую вот находочку. Походу молоточек. Да, молоточек такие вот. И лежит в земли дуже-дуже давно. вот, друзья, находочка. Такие вот малюсенький молоточек. Ну что, шукаем далее. Друзья, очередный сигнальчик принес такой вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка. Ручка, походу. Ага. на ручка, походу. Такая вот находочка. Ну Шу, что, шукаем далее. А мы не друзья с такой вот ямочки. Очередная находочка такая вот. Походу монетка. Сейчас будем дивиться, что у за монетка такая. Ходячка. 25 копеек. 1992 року. Такая монетка. Ну что, шукаем далее. Друзья, очередной сигнальчик. Принес такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка. Тоже колышек какие-то. Допотопный. Такая вот, друзья, находочка. Такие вот колышек. шо шукаем далее. А мы, на друзья, очередная находочка. Такая вот выглядай. Сейчас буду у тебя что у нас за находочка. Тоже походу колышек, да? Тоже колышек какие-то. Такие вот колышек. Ну что, шукаем далее. Друзья, разорви блистечко, так и показалось а на Такая вот находочка. Сделано в СССР. Ну, целое что-то. Что, 12 вольтов. Такая вот штучка. А тут алюминий. Страны. этой стороны. Ну что. Шукаем далее. А мне, друзья, выдало очередную находочку. Сейчас буду извлекать. Доводится, что у нас за находочка. вот. Железячка. Трубы кусочек. Такой вот. Труба. Ну что. Шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Железячка выглядай. Сейчас будем доставать, дивиться, что у нас за железячки. Такая вот, друзья, железка. Толщина такая вот. Что? Шукаем далее такая вот следующая находка, друзья. Походу велосипедный ключ. Такие вот ключ из велосипеда. Еще не поломаны ничего. Такая вот находка. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Сейчас будем дивиться, что у меня за находочка. такая Железка. Такая вот железка. Все сильно. Такая вот, друзья, находочка. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Дощик у нас начался. Капает. Такая вот, друзья, находочка. И тоже суцильная. И тоже наподобие колка. Что-то что типа наподобие колка. Такая вот находочка. Железная. Ну что, шукаем далее. Ну что, друзья, подведем итог копа. Копал я тоже надолго буквально. Ну да, до то около двух часов набился. Трошечки опять выехал, покопал. Ну и попадались не такие от находки. Ключик. такого вся кашбонь Алюминий. Алюминий. Железо мелкое, молоточки всякие. Такие вот находочки. Ой. Ну и соответственно железо. Такие вот. Чем хороше, что оно усе практически суцільне тут железо. То, что я находил, я показывал. Практично каждая железка суцільна. Такие вот. Ключ, колок. Такие вот находочки. Ну и там. Где-то килограмм 15-20 металла тут и будет. То железо суцільне. Практично все все, длиннючий. Кол суть сильный. Ця штука суть Потом ця штука тяжелого тоже суть Та трубка. Такие колышек такие колышек. Ну вот где-то килограмм 15-20 точно будет. Еще и тут же все трошки. Ну из интересного, друзья, что не попалось. Гучка современная. Гучи. написано Гучи. Легучи". Две наши ходячки. 25 копейки, 10 копеек. И один советик, 10 копеечек, 60 -го года Такая вот с конской упряжи царская штучка. Ну, такая вот штучка. Интересно. Сделано в СССР. 12 вольтов. Ну а с те стороны алюминий. Ну что, друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи на копе. Ну и пока.